Всем привет, друзья! Вы на канале Маска ТВ, и с вами снова я, Лилия, и это рубрика Нубика. Да. Это третья часть. Я построила себе уже домик, но по каким-то причинам видео не сохранилось. Да. Поэтому решила снять третью часть. И если что, я не заходила в креатив. Да. Фух, ну и слава богу, что видео не сохранилось, потому что там много чего было. Да. Так что, ну, давайте же мы начнем. Так. Ну, это ля-ля-ля. Так, что тут у нас? Уголь, ёп. Так. Мяско. У меня есть мяско. Метик. Мотыга. Так, когда день-то? Я хз. Когда день? Я уже не боюсь, кстати. Кстати, я что, намеренно поставила? Намеренно поставила. Нормально. Все хорошо. Так, а где все ты? Буду врежаться. Блин. Это такое сутища такая. В этой серии мне нужно... Я ходила в шахту, добыла чуть-чуть угля. И в этой серии мне нужно сделать стекло. Да. И построить второй этаж. Да. Еще добыть овечек. Да. Ёпарасота, здрасте. Что мы здесь забыли? Я удалю эту серию. Зачем? Нет, это остаток, это снимала. Ладно. Ай. Фух, убила. У меня 3 опыта. Говорю. Да? Да. Вот умница. Я молодчинка. Я просто супер молодчинка. Оу. Так. Смотрим в окошко. Главное, чтобы рядом не было... Еще зомбик. Здрасте. Жду, пока вы умрете. Дверь стоит для мыши. Ну ничего. Ходи. Эй, почему я не могу открыть? Все, я убил. У меня 3 опыта еще до сих пор. А я молодчинка. Я убиваю зомбяков. Они мне в дверь стучатся, а я такая, ну ладно, заходите в гости. О, рассвет. Класс. Обожаю рассвет. Майнкрафт. Красиво-то как. Смотря через... О, там красиво. Там красиво. За эту серию смотрела, Сонь. Нет. Вчера смотрела. Нет. Да. Нет. Да. Ты вчера смотрела эту серию? Не ври. Во, сейчас я скриншочу. Все, я скриншотила. Красиво. Потом изменю. Ой, те зомбики.
Так. Что мне нужно сделать? Сделать. О, иди сюда. Уйди. Уйди. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй. Песочка у меня нет. Зато есть еще две двери. На всякий случай так. Подождем. Все, нет. Что? Убью. Фух, нет. Все сгорели. Песочек. Песочек. Блин, мне лопата нужна. Ой, упала. Я упал. Сел потише. Еще. Выключи звук. Коробка не уходи. Ладно. Там зомбяк. Класс. Классный зомбяк. Так. Ну, до зомбяка мне нету дела. Ну, например, все 13. Мне нужно добыть еще дерево. Где мой топорик? Вот. Ёпарасоты. Ай-яй-яй. Уйди. Не надо мне гнилая плоть. Ну, хотя давай. Блин, овечку. Мне нужно овечку купить. Овечка, стой. Не падай. Все, спасибо. Блин, жалко, что с зомбяка не выпала шапка. Шапулька, так сказать. Мне хочется есть. Так, где моя жареная свинина? Все, я наелся. Порик. Стекло забираем. Так, вот стекло. Ставим. Да, пошла топориком. О, деревце выросло. Класс. Деревце выросло. Я рублю дерево деревом. Класс. Все забыла. Классное дерево выросло. Зашибись какой. Так, вроде бы этого достаточно. Я пошла. Мне не хватает еще одной шерстки. Ага. Так, это можно положить просто сюда. Грязьку сюда. Ой, дерево зачем? Дерево нужно. Так. Ох, 30 дерева. Класс. Мне, к сожалению, это не нужно. Так. А вот что мне нужно. Мне нужна лесенка. Блин, палочки. Жалко. Так, калитка.
точнее не калитка, а вот это деревянный люк. Люк. 2 люка. И много палочек. Много. Все, думаю, столько достаточно. Акась. Верни печенье. Нет его, забирай. Ага. Вроде бы балкончик готов. Ну. Здесь. Что продлить? Так, теперь нужно забрать стекло. Блин. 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 Блин, не хватает. Не хватает. Мне дерева не хватает. Жалко. Так, чтобы мне сжарить. Чтобы было тепло и уютно. И уютно. Так. Что мне надо? Мой меч. Ну. Чтобы мне еще жарить. Фу, так долго длится все. Чего? Долго заснимаю. Кто? Ну, вот это. А, ну да, долго. Так. Так, Сэнд. 9 серия. Чего? Ну ты же вчера смотрел все эти серии. Нет, не все.
Точно забыла. Ой. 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 Ой-ой-ой. Это что за палочка такая? Огненный стержень. А где мне найти огненный стержень? Каменный меч. Я забыла, что можно скрафтить каменный меч. Я лох. Я страдаю фигней. А я страдаю. Никого нет. Кроме Коловки. Коловка, спасайте. Коловка, спасайся. Там зомбики. Там кто-то. Коловка, спасайся. Я тебе отвечаю, лучше спасайся. Так. Ай-яй. Так, дверка нужна. Нужна дверка. Я уже не боюсь в Майнкрафт играть. Он безопасный. Для меня нет. О, мой второй этаж же. Там кто-то ходит. Это розовая овечка, ты свинка. Так что сразу, да? Да, я помню. Блин, чуть не упала. Буду ходить по верхушке дерева. О, я кое-что придумала. Твою. Так, каши. Каши. Каша. Каша. Это можно ставить? Да, это можно ставить. Рублю дерево. Я рублю дерево. Ночью. Класс. У меня 2 дерева. Я, кстати, ночью. Не бывает. Бывать. Да. Можно скупать, наверное. Да мне больше не нужно. Ну, ничего не выпало. Зашибись. Так, дерево, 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 дерево. Дерево, дерево. Целых 20 дерева. Пишите в комментариях, что такое сорян? Сорян. Да. А тебе никто не напишет. Почему? Я не знаю. А ты мне ответишь? Попытаюсь. Как-нибудь. Как сделать калитку? Это. Павучки. Павучки нужно. Нужно павучки. Палочки. А как сделать забор? Нашел. Я знаю, как делать забор. 12 заборов. Класс. Хопа! Так. Чтобы не упасть.
Тик-тик. Тик-тик. Все. Заборчик. Я уже построила второй этаж. Да, ты и я с тобой. Стоп. Буду в дереве жить. Последняя серия, что ли? Че? Последняя серия, 10 или 11, я не помню. Класс. Чинить. Нет, это не последняя серия. Какая? Это не последняя. Какая? 11 серия. Ну зашибись просто. Там зомбики. Валите. Я потом в дерево. Что? Ее. Не должна умереть. Кто? Училка ее, господи. А. Yes. Я просто смотрю твои. Класс, кися-то какая. Пора добывать кое-что. Эй-эй. Эй-эй. Что смотреть? Смотри. Чё? Музыка. Merry Christmas. Wish you Merry Christmas. А что значит? У меня 4 опыта, класс. Умник. Там зомбяк не горит. Стоп. А откуда зомби-житель? Ну, кстати, бывают такие спавницы. Вот, тростник. Да, молодец. Тут нет пещерки? Нет, нет. Так. Яблушко. А яблушко нет. Больше. Больше яблушку нет. Иди ко мне, мой сладкий. Иди ко мне, мой сладкий. Хорошая пещерка. Хорошая пещерка.
Хорошая писенка. Чё? Хорошая. Читай. Чё? Сейчас. Шуточка. Если что, не серия смехоты, так что сорян. Это не серия смехоты, так что это мы ржем, а вы нет. Это просто Ты серия. тоже со мной ржешь, как бы. Забудь. Забудьте. Это смехота, но это не смехота. Не, это смехота. Нет. Как бы. Такаш ее, мое. Вот. Ступеньки. Уголь. Много угля. Еще уголь. Ну класс. Блин, это еще не конец. Расыбись. Это второй сезон начинается. 5 лет. Согласна, оно будет длиться 5 лет. Я уже смотрю Какой-то 2 час часа, 3. с половиной. Хорошая пещерка. Мне нравится. И музыка тоже хорошая. Все хорошее. Наверное. Ну, это не точно. Если под ускорением еще делать, было бы идеально. Зашибись. Домик. Так, что мне нужно? Скрафтить кое-что. Палочки. Нужно скрафтить мне дерево. Фу, что я говорю? Мечик. Топорик. Лопаточку. И все. Чего? Сейчас кое-что сделаю. Долго будет. Мы пойдем погуляем? Не знаю. Хотя зачем я сюда собралась? Сработало! Мне нужен еще камушек. Что? Так, Свинтус, здравствуй. Так, мне нужно еще овца. Овца. Где овца? Где мне взять овцу? Вопрос. В дереве? Блин. Зомбики далеко улетели. Это корова. Ну, то я на дереве была. Так, здравствуй, Свинтус, здравствуй, море, здравствуй, речка. Лопата. Лопата у меня есть. Мотыха. Ты какая серия? Зайко. Зайко.
Так. Потом еще добуду. Сколько мне? 20. Смотри. Чё? Ты уж себя пропустила. Чё? Посмотри. Ты уже пропустила. Что пропустила? Это реклама была красивая. Копать. Я копать. Новый килкой. Килкой. И в другую пещеру. Вон ту пещеру. Факела. Вдруг там что-то интересное. Золото! Отсюда железо. Железо, класс. Я нашла железо. Смотри. Читай. Это вот эта белая девочка. Ну, учитель. Класс, я нашла железо. Ей. Класс. Много железа. Все, больше нет железа. Если что, я вооружена. Что-то есть. Зомби мелкий, ёп, красоты. Валю. Блин, песня. Телевизор называет. Где дом-то? Класс. Железо. 9 железа. Класс. Класс. Я нашла железо. Yes. Так. Сван, представляешь, я железо нашел. Крыша. Так, мне нужно что-то здесь обустроить. Здесь у меня будет спальня. Да. О, уже 33 минуты длится видео. Ну что, давайте мы будем прощаться. Просто видео уже длится 33 минуты. Я много чего сделала. Нашла железо. Нашла зомбика. Убила несколько зомбиков. Добыла 4 опыта. Короче, много чего я сделала. Построила 2-й этаж. Да. Так что давайте всем удачи, до скорых встреч. Ждите 4-ю серию. Пока-пока-пока. Пока-пока. Пока-пока. Стоп. Короче. Пока.